Торжественное мероприятие накануне 9 мая прошло на мемориале ушедшим на фронт жителям Остинской Слободки. На протяжении нескольких лет местные жители, школьники Аланской гимназии, студенты, общественные деятели несут цветы к монументу. По словам Заурбека Пагаева, строительство объекта заняло около 3 лет. Жителям было очень важно сохранить память о героическом подвиге тех, кто сражался за Родину. Поэтому и делаем, чтобы потомки помнили и чтили память павших отцов, потому что если бы не они, непонятно, в чем сейчас творилось. Они дали нам свободу. И благодаря вот этому мы тоже пытаемся навыку научить детей, младшее поколение, чтобы они чтили память. Это действительно надо все. Мероприятие у нас намечается так, что Аланская гимназия откроет. Приходят с торжественным шагом, флаг победы поднимают и стоят целый час вахту. А в дальнейшем стихи на военную тематику все будут рассказывать. Вы сами видите, дети потихоньку подходят в вес, так что, конечно, хочется, чтобы город узнал и побольше было людей. В преддверии 9 мая с каждым годом все больше молодых людей участвуют в этом мероприятии, чтобы сохранить историческую память. Прошло много лет со Дня Победы, но благодаря усилиям и желанию жителей Остинской Слободки память о тех, кто ушел на фронт и не вернулся, будет жить в сердцах людей еще долгие годы. Несколько лет назад мы приняли решение, мы взяли под опеку сквер Колева и вот этот замечательный обелиск, посвященный защитникам нашего Отечества. Я вот хочу особо отметить в отношении наших студентов. Несколько сотен студентов с Дагестана, Чеченской Республики, со Ставрополя, которые должны были в преддверии великого праздника поехать домой к своим родителям. Абсолютно все решили встретить в преддверии этого праздника здесь, в Северной Осетии. И это очень важно. И вот этот дух интернационализма, дух патриотизма, это важно для всех нас. И для нас с вами, и для тех, которые идут за нами следом, это молодые ребята. Я бы очень пожелал им светлого неба, и чтобы они всегда помнили, что вот благодаря нашим отцам, ихним дедушкам и прадедушкам, сегодня мы живем под мирным небом. В завершении мероприятия участники возложили цветы к мемориалу, отдавая дань уважения тем, чьи имена навсегда увековечены и напоминают о героическом прошлом. Более 400 имен нанесены на стелу. Это все те, кто отправлялся на войну именно с Остинской Слободки. Не все из них вернулись, но память о подвиге каждого бессмертна, в том числе благодаря этому мемориалу. Людмила Колеева, Сармат Сугаров, 15 регион.